Так, друзья, подписчики, дается слово Андрееву Олегу, победителю сезона 2024. Вот он что-то хочет нам всем сказать хорошего. Ребята, хочу поблагодарить в первую очередь всех вас за хорошую борьбу. Вы знаете, что для меня главное чтобы... <laughs> Володя, ну... Но... нет. Главное, чтобы была борьба, чтобы люди повышали мастерство, все не играли, боролись чтобы все было на хорошем уровне. Но главное не это. Был тяжелый год, я думаю, для всех нас, 24-й год непростой. Настольный теннис был одним из того немногого, что нам приносило позитив. Ну, у меня этого позитива было, скажем так, немножко больше. Я хочу в первую очередь поблагодарить всех вас. И поблагодарить Валеру Михайленко, который к моим победам имеет непосредственное отношение. Передать ему привет и сказать, Валера, твоя заслуга во всех моих победах. И я тебе благодарен. Все, ребята, вас всех с наступающим Новым годом. И здоровья, Будь и Валера меня научил. Будьмо! Будь Единственный человек, который меня научил. И за Валеру Михайленко. Так это всю жизнь за Артем, кого научил? Артем, как ты потом пришел?